Здорово! А в этом видео расскажу, что такое самодиагностика и как с этим бороться. Вчера, когда парковался, услышал сзади стук. Пошатал машину, и мне показалось, что это подшипник полуоси. И то, что полуось долбится об мост. Заказал себе подшипник, потому что на ремонт надо вставать уже запчастями. И Новый год скоро. А сегодня дай-ка, думаю, видео поснимаю. Звук локализую. И оказалось то, что болт на фонаре долбится. Так что теперь у меня есть комплект подшипника полуоси. И вы знаете, что такое самодиагностика, к чему она приводит.